каждого человека, прошедшего Ironman, есть своя история пути к цели. Мой Ironman – это огромная работа над собой. Еще несколько лет назад мой собственный вес составлял 143 килограмма. Я совершенно не умел плавать, бегать, а что такое велосипед, мог вспоминать только из детства. И вот спустя тысячи тренировочных часов, десятки соревновательных стартов, я лечу туда, где я не мечтал оказаться. Мы сейчас находимся на выставке сутки до старта. Волнений особо нет, потому что мы готовы. Я думаю, завтра все пойдет гладко. Планируем сделать это до 12 часов. Только вперед. В 4 утра, 2 часа до старта. Чувствую, что готов. Заряд сил есть. Старые травмы не беспокоят. Будем воспринимать это как масштабную большую тренировку, как праздник спорта, как то, что я не делал никогда и постараюсь сделать обязательно сегодня. Я думаю, я запомню этот день навсегда. Только вперед. Для меня эти люди, которые прошли Ironman, были где-то за гранью реального, даже в тот момент, когда я тренировался. 12 часов испытаний, то есть это не просто выйти пробежаться, это реальные испытания не с предсказуемым исходом. То есть никто не знает, что с ним случится на этой дистанции. Все, полчаса до старта. Есть небольшое волнение. Надо просто выйти и сделать это не только для себя, для своих детей, для будущих внуков. Пускай смотрят, заряжаются и постараются сделать то же самое. 28 мая 2023 года. Только вперед!
Перед стартом, естественно, все испытывают какое-то волнение, то есть ты видишь в окружении себе людей, творит максимальная тишина, то есть никто не разговаривает, все максимально готовятся. Несколько тысяч человек стоят и просто молчат. Говорит только ведущий. Он готовит, он говорит про нюансы, но так как мы ничего не понимали в португальском языке, соответственно, мы просто стояли и ждали того свистка, того выстрела, и чтобы запрыгнуть в воду и поплыть. Когда я плыл, у меня слетели очки, слетела шапка. Если без шапки выходишь на берег, то тебя дисквалифицируют, поэтому пришлось в этой толпе одевать эти очки, ориентироваться. Но я был к этому готов, поэтому меня особо ничего не смутило. Дальше мы выбежали на берег, я уже получал максимальное удовольствие, что я вообще выплыл, что я бегу, что уже все это позади. Я сохранил вот эту прыть, энергию, максимальное самообладание, чтобы я не расходовал психологически никаких эмоций. Просто добежать, сейчас быстро переодеться, сесть на велосипед, а дальше уже просто выполнять задачу. Это 180 километров езды. На велоэтапе было очень много трудностей, связанных с погодными условиями, с холодом, с дождем. И то, что сам велоэтап проходил по городу. Соответственно, это было все в потоке машин на федеральных трассах. И поэтому, поднимаясь достаточно долго в затяжную гору, мы очень быстро с нее спускались, и иногда скорость доходила до 80 км в час. Но так как очень много спортсменов, для кого-то это вызывал какой-то шок, они оттормаживались, приходилось очень много избегать аварийных ситуаций. Тренер сказал, что на 150-м километре настанет грусть и тоска, и нужно будет совладать с собой и доехать до конца. И вот наступает этот 150-й километр, меня догоняет тренер и говорит: ну все, я замерз, я очень хочу домой. И вот тут было такое ощущение, что у меня все обнулилось, я включился в гонку, и последние 30 километров я проехал больше, чем 150 до этого. И когда мы доехали на велосипедах, организаторы забирали у тебя велосипед, и у меня было такое ощущение, что я
врос в него. То есть меня, так как ты в лежачем положении практически все время едешь, вот тело у меня настолько оно было затекшее, что я вообще не мог. У меня такое было ощущение, что если я упаду на бок, то я вот в таком положении и останусь. Выходя на беговой этап, все тело онемело, но с каждым шагом мне становилось легче. У нас был план бежать по 6 минут марафон и в конце, если получится, немножко добавить. И тогда мы бы укладывались в 12 часов гонки. И первый раз, когда я посмотрел на часы, на свой пульс, на свой темп, это был 20-й километр. До 20-го километра я вообще не переживал, но к 30-му километру я почувствовал, что силы заканчиваются, что наступает усталость, но я еще не включал свой эмоциональный ресурс. И тут я решил просто отдать максимум и на минуту побежать быстрее относительно темпа. Что мне очень сильно запомнилось, что мы пробегаем 35-й километр, бежим уже по 5:30. И тренер подбегает ко мне и говорит: вот ты можешь сейчас просто сдаться, пойти пешком, но я хотел тебе сказать, что ты какой атлет. И уже подбегая к 40-му километру, наш темп только нарастал, и я тренеру говорю: ну что, давай добавим, у меня есть еще силы, давай уж умрем до конца. Он говорит: просто наслаждайся. Вот это твои 2 километра, когда ты можешь получить максимальное наслаждение. Вот буквально там еще пару минут и все закончится. И все, ты тот, к чему шел там долгое время. Мы вбегаем уже, казалось бы, к финишу, нас встречает там толпа людей, и наступает просто какая-то тишина. То есть мы бежим просто по пустой улице, где нет ни одного человека, где темно, льет дождь, дует ветер, и где-то появляется какой-то звук. И видно только свет из-за угла. Когда я вбегаю на этот свет, там сделан такой крутой подъем, и стоит эта финишная арка. И ты слышишь эти заветные слова. И вот в этот момент, на самом деле, у меня было настолько много сил, что такое ощущение, что трудозатрат никаких не было. То есть все это тот момент, когда я почувствовал себя счастливым. Chega também ali, Alexei Maslov, você é um Ironman. Конечно, хочу сказать спасибо своей любимой жене за ее веру, за ее поддержку, тренеру за опыт и мучение со мной, а детям за мотивацию. Мне кажется, это и есть тот пример личного достижения. Вот когда ты сам себя воспитал и сам реализовал свою мечту. Это, мне кажется, очень важно для любого человека, а тем более, если у тебя есть большая семья.